Что означает, например, поражение России для всех нас? Это коснется всех, всех, от верховного главнокомандующего, президента страны до рядового гражданина. И вопрос иногда может даже в случае поражения страны в том или ином вооруженном конфликте встать о ее дальнейшем существовании как таковой, как субъекта. Последним часом на Западе дуже активизировалась тема, что Путин не зупиниться в Украине, что он пойдет дальше. Багато політичних діячів і справді усвідомили цю загрозу, тож починають відповідно до неї готуватися. НАТО об'явило підготовки до великої війни в Європі. Росіяни дуже занепокоєні, що американські ракети будуть націлені на Росію. А все тому, що Сполучені Штати Америки вирішили розмістити у Німеччині свої томагавки та гіперзвукове озброєння з метою посилення стримування та захисту своїх партнерів по НАТО. Соєдіння Штати вперше з холодної війни вирішили розвернути наземні ударні системи великої дальності в Гірманії. Річа ракетах. В їх числі Тамагавка і, можливо, ракети СМ Шесть Все це з ядерними боєголовками. В радіосі враження оказується вся центральна часть Росії, в тому числі під прицелом Москва. Як пише більд крилаті ракети США можуть летіти на великій відстані і знищувати військові цілі на території противника. Це можуть бути командні центри, бункери і радарні установки. Дальність дії американських крилатих ракет становить до 2,5 тисяч кілометрів, що означає, що в теорії вони і справді можуть долетіти до Москви. Шольц назвав це рішення дуже хорошим. От. А Білий дому тверждає, що розміщення в Германії американського дальновойного оружжі носить виключно оборонний характер. Насправді не лише Шольц назвав це рішення хорошим. Депутати Бундестагу також підтримують. Решение США разместить ядерные ракеты поддержал не только канцлер Германии Шольц. Он сказал, это отличное решение. Но и большинство депутатов Бундестага. Например, депутат Кизи Ветер из партии Меркель называет решение Байдена очень хорошим шагом, который демонстрирует готовность Пентагона к войне с Россией. Білий дом, координатора Кірбі при этом розміщення Гірманії американського дальнобойного оружия носить виключно оборонний характер. Офіційний Берлін зауважив, що має свої сучасні далекобійні ракети Тауру, здатні проникати в глиб території противника на низьких висотах і знищувати командні пункти та системи ворога, але запускають їх із літаків. Водночас американські томагавки запускаються із мобільних установок, з кораблів або підводних човнів. А то, что они к 26-му году поставят там какое-то оружие, во-первых, посмотрим, кто из них вообще там доживет до 26-го года, и что там в реальности будет и с Америкой, и со всеми остальными. Но если реально они будут а, ставить там, я думаю, что ничему нам не мешает нанести точечный удар буквально по этой базе в Висбаден и все. Это можно расценивать сколько угодно, как повод к войне, с НАТО и так далее. Мы просто скажем, мы сделали конкретный укол вам, Конкретно ликвидировали Кому вот эту мы бородавку скажем... и все. Уже Им боюсь. скажем, и все. И ничего они не сделают. Уже проглотят. Боюсь. Они Там это обычно... проглотят. Никакой обычно... войны они нам не объявят. Сначала ничего. ответ, а потом мы с кем будем беседовать про какие-то бородавки. У них э, никакого ответа не будет. То есть просто рискнуть. Ничего. Мы просто, а вдруг? просто уничтожим и всю эту, стан... эту базу. И все. Ничего не будет. Вы <laughs> не волнуйтесь. Хорошо. Во-первых, это еще далеко. <laughs> а, Во-вторых. Во во-вторых, еще есть два года, можно зажечь. Ракеты, в смысле, в 26 поставят, а сейчас 24-го. До 26-го еще большой вопрос, что они там поставят. Им еще дожить надо до 26-го. У нас этот вопрос не стоит. А вот с Америкой и с Европой... У нас не стоит, потому что мы точно доживем. Мы доживем и будем еще сильнее, а вот они будут слабее. Паралельно Німеччина, Франція, Італія та Польща розробляють свої аналоги тамагавок. Експерти переконані, що це рішення країни Європейського союзу ухвалили після того, як побачили, що США забороняють Україні бити по території РФ своєю зброєю. Тож Франція, Німеччина, Італія та Польща фактично озброюються, щоб бути незалежними у захисті своїх територій. Простыми словами, Евросоюз не хочет ждать дозволу на использование чужой оружия, пока Россия моих їхні места. Идем уверенными шагами к холодной войне. Горячее даже. Все это уже было. Все это делается в целях подавления нашей страны. Все это делается для того, чтобы гарантировать наше стратегическое поражение на поле боя. Мы это все должны учитывать. Это не повод для Пісімізма наоборот, это повод для того, щоб себе использовать весь, весь наш богатейший потенціал. Ймовірно, російські погрози ядерною зброєю викликали серйозну реакцію з боку заходу, і вони вирішили не просто слухати, а діяти. Американські ракети, які передадуть Німеччині, здатні знищити увесь військово-оборонний комплекс Росії. А ще вони здатні нести ядерний заряд. І це, звісно, викликало неабияку істерію у російських пропагандистів. Звуковые ракеты, ведь в Германии теперь собираются размещать. Да, ну я надеюсь, что этого не произойдет, потому что ответ тогда России будет э, жесткий и адекватный. Это уже, э, ну просто недопустимо, если поднять все документы после военного времени, то Германия вообще не имеет права, чтобы у нее находилось э, оружие вот такого плана по э, тем соглашениям, которые были подписаны. Наземные томагавки блок пятый, который летит на расстоянии 2500 километров. А когда они говорят, что он не способен нести ядерную боеголовку, я об это верю, потому что Лос-Аламовская лаборатория пока не создала эту боеголовку для этих крылатых ракет. Но само их размещение говорит о том, что они делают ставку как раз на удар с суши. Но нужно понимать, что эти 2500 километров, эта ракета дозвуковая, она будет лететь порядка двух часов. Но ее задача не для того, чтобы ударить по нашим телам, ударить по нашим пусковым установкам, ее задача взломать нашу противовоздушную оборону, чтобы обеспечить пролет у тех самых гиперзвуковых ракет, о которых они никому не говорят, что якобы они секретны. Когда это все началось, когда американцы вышли из договора по ракетам малой и средней дальности, тогда наш президент дал поручение проработать вопрос создания ракет средней дальности на основе российской технологии управляемого гиперзвука. То есть создание таких ракет, которые... Скажем, преодоліють любую систему про и ПВО по сравнению, например, с сравнюю напевне Стомагавкимкаже сравнюють незя. І справді між Сполученими Штатами Америки та РФ раніше існував договір про ліквідацію ракет середньої і малої дальності. Його підписали ще у 1987 році. Тодішній президент США Рональд Рейган і останній лідер СРСР Михайло Горбачов. Це стало першим випадком, коли дві наддержави домовилися скоротити свої ядерні арсенали та ліквідувати цілу категорію зброї. Але у 2019 році США вийшли з цього договору через те, що Кремль його порушував. І ось нещодавно Путін заявив, що так звана Росія все ж буде виробляти і розгортати такі ракети. Тож відповідь США не забарилася. Що далі і коли зупинимося? Американцы поставили немцам ракеты, которые могут бить по Москве. Следующий шаг. Но ну, вы знаете, очень много остается... Потенциальные то, пока... ядерные боеголовки поставлены в Визбаден. Ну, ну в дело, в том, году. дело в том, что американцы и их союзники по НАТО получат неприемлемый ущерб. А вот ракеты, которые не запустят по нам, в большинстве будут сбиты. Стоп, стоп, стоп. А чему так розкудахтались? Это же всего элемент попереджения войны против НАТО. Запускати ракети по Москві поки ніхто не збирається, хоча дуже б хотілося. Це поки просто розміщення, бо Росія нерівно дихає до Німеччини. Але пропагандист Коротченко пропонує відповідати Німеччині та США, увага, ударами по Україні. Я категорічний противник запугивать НАТО, либо їм, цього делать не надо. Зараз така ситуація, коли практичні Які практичні шаги. ну, считались бы целесообразными с точки зрения логики политического и военного руководства России в той ситуации, в которой мы сегодня находимся. Далее, что необходимо, опять же, по логике реагирования делать, это полностью уничтожать всю электрогенерацию на Украине. Я говорил об этом, что есть примерно окно у нас 3-4, максимум 5 месяцев, в течение которых есть возможность полностью сделать так, чтобы тыл ВСУ, а в значительной мере он базируется на возможностях объектов критической инфраструктуры Украины, полностью был выключен. Ну, здесь э, мероприятия совершенно очевидны. У нас есть прекрасные уже э, прецеденты, в частности, использование самолетами фронтовой авиации, ВКС России крылатых ракет Х-69, с помощью которых можно очень короткие сроки быстро и эффективно решить вопрос обнуления возможностей всех электрогенерирующих мощностей Украины. Что? Ответные меры на действия Сполучених Штатів Америки – это бить по Украине? А не хотите американскую электрогенерацию разрушить? Бо им вы только можете своими языками ядеркою погрожувати. Мы должны не месседжи слать, а изменить планы оперативного применения российской стратегической триады на те или иные варианты ядерной войны, которые предусматривают, что если возникает ядерный конфликт в Европе, куда нас втягивают, и используется американское либо высокоточное оружие, либо американское тактическое ядерное оружие для удара по территории России, первый гарантированный, ограниченный, подчеркиваю, ответный удар должен быть по военным объектам на территории США. Доктринальне це рішення принять прийняти рассмотреть Совет Безопасности Росії із соответствующее поручение Генеральному штабу ворожонних Сил Росії на отработку соответствующих планів. Це не к войне, це меры реагування. Насправді на Росії вже не вперше йдуть розмови про можливість ядерної війни. Спочатку там говорили, що можуть застосувати ядерну зброю, у разі якщо хтось наважиться зазіхнути на територіальну цілісність Федерації. Потім, якщо у війну на боці України, вступить якась із країн НАТО. А тепер, коли країни НАТО не вступають у війну, не нападають на РФ, а елементарно хочуть захиститися, щоб цієї війни не було. Вони знову погрожують. Насправді таким чином Росіяни шантажують країни Заходу, аби ті припинили підтримувати Україну. І насправді їм це вдається. Байден продовжує банк. Джо дал зеленському добро на дальніший геноцид українців і продовження війни з Путнім. Но только при условии, что ВСУ не будут бить по Москве. Байден сказал, что это сейчас не поможет. И в новых пакетах помощи не будет в этой связи дальнобойных ракет, которые могут достичь Кремля. Что будет в этих пакетах? Байден не рассказал. Выглядая так, что с Штати Штаты Америки боятся своей властной силы. Вони бояться поставити Росію на місце, тому і не дозволяють нам атакувати американськими атаками з території тимчасової РФ, Британія також у цьому питанні дала задню, бо раніше новообраний прем'єр Кір Стармер дав зрозуміти, що Україна може використовувати британські ракети Штормшеду для ударів по Росії, так як вважає за потрібне. Однак пізніше в уряді королівства роз'яснили, що такого дозволу не давали. Тож, як тоді ви хочете зупинити Росію, що касається. Стоїть... Заявлений коллективного Запада о том, что, например, Украина должна победить, Россия должна проиграть. Ну, так в целом это формулируется идея. Детально не расписывается, как мы с вами э, по этому поводу неоднократно говорили. Но что означает, например, поражение России для всех нас? Это она, ведь, ведь, ведь это коснется всех всех от верховного главнокомандующего президента страны до рядового гражданина. І вопрос иногда може навіть в случі пораження страни втомриновому конфликте ганфліків стати її дальнейшем существування як таковой, як суб'єкта. Поэтому ціна тут вопроса исключительно велика. Якщо всі ці російські погрози, путінські авантюри, демократичний світ проковтне і не відповість не допоможе Україні покінчити з цим тероризмом, то цілком ми вірно, що Росія таки вторгнеться до країн НАТО, бо вона бачить їхню слабкість. Війна к сожалению, но прийде в кожний дом. В том или ином виде. Вот самый под таким соусом справжний терроризм подают россиянам. Так как горел Киев, по крайней мере картинка, да? Он по-моему -пам -пам ни разу не горел. Первый раз да такой. Да, вот так, как он горел. Нам есть, что показать, есть чем гордиться, но это не все. Важно еще важно красиво и талантливо это преподнести. Это ответ. Відповідь на спроби київського режиму нанести ущерб об'єктам російської енергетики. Целі удара та інтонації та слова цих нелюдей показують увесь рівень цинізму. Але хіба ці бридкі пики можуть когось здивувати? У них просте завдання нас із вами вбивати. А росіянам нагло брехати, що вони, мовляв, гуманісти. Сам коли ми бачили розрушення в місті Київ. в этой детской больнице сразу же возникает вопрос, ну это же кто сделал? Понятно, что не мы. Целенаправленно, целенаправленно огонь по мирному населению, по мирным объектам со стороны вооруженных сил Российской Федерации не ведется, надо прямо сказать. А как бы оно там ни было, но именно такие действия будут продолжены, продолжены э, до достижения, так сказать, нужного эффекта. Опять таки, э, с одной стороны Вроде как это и недостаточно гуманно, можно даже и так сказать. А с другой стороны, вооруженная борьба просто по-другому не ведется. За последние 50 лет во всех предыдущих э, локальных конфликтах э, вооруженных противостояний различного рода по всему миру, ведь процент гибели мирного населения был чудовищно высок. Просто Нет. чудовищно высок. <связь> да, он достигал 90-95% от общего числа потерь в конфликте. Но э, вот нинішнє вооружене протистояння, э, процент э, гибелі э, мирного населення он просто нічтожен. Процент гибелі мирного населення нічтожен. Які ж вони мраді? Мабуть, тому щоб цей відсоток збільшити, вони прицільно і вдарили по дитячій лікарні охмадит. Там перебували 627 дітей. Прямий напад на маленьких українців. З вашої точки зріння. Может ли а, наступить такой момент, когда вот то, что произошло, повторится еще раз, может быть, даже в более в массированном виде? А российский пропагандист Шейнин заявил, что этого для Украины за мало. Достаточно жесткие и, скажем так, выше среднего уровня жесткости удары по столице, сегодняшней столице Украины, это в некотором смысле послание, и послание даже не у Это послание как раз э, тем, кто за этим укрырыхом стоит. А, вот таким Киев уже давно не видели ни мы, ни, то, кто, ни те, кто в этом Киеве э, находится. Это совершенно очевидно некий новый уровень отработки по объектам военной структуры и структуры двойного назначения. То, что Украрейх поднял там вот этот безумный хай по поводу того, что прилетело. Этот весь хай пусть они адресуют себе. Потому что Каждый раз, когда речь заходит о конфликте, Владимир Путин напоминает им о том, что военные конфликты, сопутствующие жертвы и трагедии этого конфликта можно было закончить весной 22 -го года, и Украрейх этого сделать не захотел. Поэтому кто бы сейчас в каких конвульсиях не бился в Киеве, из... они все эти конвульсии, все эти проклятия должны обратить к себе самим. Думаю, что это послание. Ребят, если вы хотите по-жесткому, давайте по-жесткому. Закликати до чергових звірств у прямому ефірі і радіти цьому можуть тільки хворі люди. Мета у них одна схилити Україну до капітуляції. Пропагандист Міхаїл Хадарьонок навіть цього не приховує. Тож цілком ми що такі жорстокі удари можуть повторитися. Я вважаю, що ми насправді далеко не все робимо, для того, щоб ця боротьба закінчилася швидше нашої перемоги. ми недостаточно делаем, как мне кажется, для того, чтобы украинцы быстрее прозревали и переходили на сторону правды. Вот основная задача вот с нашей стороны, с нашей стороны, ее, наверное, можно сформулировать и так, ну, о которой вы говорили. Можно ли сформулировать задачу? Можно, можно. Всеми возможными средствами вооруженной борьбы, которые имеются в нашем распоряжении, как можно быстрее подвинуть украинское военное политическое руководство к мирным переговорам. Причем мирным переговорам такого рода, которые действительно отвечали бы в большей степени интересам нашего государства. Наши предложения сформулированы, и по большому счету, опять-таки, в Киеве должны осознать, что вопрос-то стоит, вот, вопрос стоит именно так, вот будет украинская нация или не будет. Українська нація існувала, існує і буде існувати. Українська нація буде вам протистояти. І, звісно, ми будемо вам відповідати. Міноборони повідомили, що масирована атака армії Росії по українській інфраструктурі це відповідь. на попытки Київського режима нанести ущерб об'єктам російської енергетики. Целі удара достигнути. Также в Міноборони отвергли обвинение Києва в том, что армія Росії якобы. Спеціально ціленаправлена на удари по объектам. об'єктам. не так, звісно, це ж не так. Це просто Україна сама по собі ракети запускає, а російські удари використовує для прикриття. Ось такий маразм видав Карнаухов. Тось вони самі шарахнули туди. Але тут же вопрос для мене в другом. це не случайно. Я говорю о совершенно ином сценарии, что що вони спеціально ракетні удар, щоб під цим камуфляжем ударить спеціально по значимому об'єкту і обвинить Росію. Це повна маячня. Росіяни навмисно били по дитячій лікарні, щоб підняти ставку у цій грі. Але як цікаво прослідковувати зміну їхньої риторики та те, як вони плутаються у власній брехні. Бо спочатку пропагандисти як один заявляли, що вони не цілили по дитячій лікарні, а потім почали говорити, що там, начебто, базувалися українські військові, а поряд був генеральний штаб. Тож це начебто законна воєнна ціль. Там якраз зробили ракети, і частина цих ракет у Севастополь, кстати сказати. Тому це не тільки американські і англійські ракети Като іспользували ставну і спочатку вони там. Ну, и, да, И наш успех в том числе не должен быть вот скрыт за этими шагами, в том числе и наш успех, который последовал после уничтожения команды, которая на Хаммерс, вот на установках Хаммерс запускала атомакши по Севастополю. Те три пусковые установки были. Уні Далі ж росіянам почали розповідати, що удари були винятково по об'єктах критичної та воєнної інфраструктури, і що ніякої шкоди цивільним вони взагалі не завдали. Удар, который нанесли вооруженные силы Российской Федерации по территории Украины, это прежде всего удар по энергетике и по аэродромной инфраструктуре. Пока украинский истеблишмент, элиты дожидаются F-16, Россия занимается плановым уничтожением аэродромной инфраструктуры. Россия наносит удары исключительно по целям, которые имеют прямое отношение к украинскому военному потенциалу. Об этом заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков, комментируя вчерашние события в Киеве. Удар по больницы. Кадры и видео с места не оставляют сомнений. Это работа украинских ПВО. Ну и перед эфиром пришли комментарии от нашего МИДа. Официальный представитель ведомства Мария Захарова заявила, попытки режима Зеленского использовать трагедию пропагандистских целей лишний раз подтверждает его бесчеловечную нацистскую сущность. Росіяни всіляко намагаються створити іншу реальність. И не для того, чтобы заперечувати, що це вони вчинили цей злочин. А для того, чтобы правда у их брехни потонула. Але сдается, что они и сами у свои брехни втопились. Все спекуляции со стороны киевского режима и попытки обвинить нашу армию в нанесении удара по гражданским объектам выглядят очередным цирком. Попытки заработать себе очки, они пиарятся на горе, как делали это уже много раз. Только горі та -то вони самі самі себе разоблачили. Пропагандисти теж відчувають, що безкарними не залишаться саме тому і бісяться. І обіцянка Сполучених Штатів Америки послати дуже сильний набір сигналів і повідомлень Путіну хороша, але нам потрібні не слова, а дії. Дозвіл бити в глиб по воєнних об'єктах і останкино. Ну і поки США та увесь світ занепокоєні та вирішують, як же відповідати Путіну і чи достатньо в них ракет. Украина выкрутилывы все свои возможности для ударов по РФ, пока беспилотниками. Летит еще один дрон. бомба оттуда же есть вывезли. Это, короче, не волнуйтесь, это уже не дроны стреляют, это, ну, от огня, короче, цистерны, они нагреваются и взрываются. Це просто очень умний ход, они ж є сделали. Они просто туди дали, де самые всякие взрывоопасные вещи. Они Вони зараз будуть нагріватися і взриватися, я уверен. Ось ця бавовна розквітла на військовому аеродромі Ахтубінськ на електропідстанції в Ростовській області, а також на нафтобазі у Волгоградській області. І пропагандисту Соловйову це дуже не сподобалося. От я читаю утрінні сводки. Вони, звісно, звиніться, мені охватують бешенство. Мы сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. В результате падения обломков и дальше пошло. Сгорело то, сгорело все, загорелось... Это что, отбитая атака беспилотников? Вы меня, конечно, извините, но если у нас вот находится, мы четко знаем радиус досягаемости америка... американскими, британскими немецкими, французскими и любыми другими натовскими беспилотниками, которыми временно управляют украинские нацисты. Что непонятно, что каждый губернатор, если у него с головой все в порядке, должен составить карту объектов, представляющих особый интерес для врага. Сложно понять, не отчитываться потом. Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. О, да, кстати, мы сейчас ограничим подачу, но это никак не отразится. Серьезно? Может, уже хватит, а? Может, хватит уже дурить? Сложно поставить сетки на особых дроноопасных направлениях. Аэростатные шары. Ну, просто обратиться к специалистам. Ни к Соловьеву, ни к какому-либо другому журналисту, а к специалистам, чтобы они сказали, надо сделать раз, два, три, четыре, пять. И два с лишним года идет война. Тема беспилотников уже, ну, по крайней мере, год и тяжелый. Что сложно это решить, вот просто вот не объясните. Легче потом каждый раз говорить: вот, все нормально, все хорошо, тут, там, всем. Раніше Соловйов думав, що вбивати українців, залишати їх без домівок, тепла та світла можна і їм за це нічого не буде. Але не сталося так, як гадалося. Тож тепер думки у нього дуже змінилися. Здравствуйте, Рудович. у нас в станиці такої Краснодарського краю були два прильоти, горело нефтебаза. Руководство рукавоствіряло, що все регулировано, жертв нет. А що ніхто не розумів, що по нефтебазі буде атака? Ні, от от про, просто скажіть мені, это біном Ньютона такой? Ну реально бешенство. И это еще постоянное. Ну вот. А может все-таки обойдется? Может все-таки как-то? Ну прекратите нагнетать. Да не прекращу я нагнетать. Но ну, я просто вижу, что идет. Но ну, неужели это так сложно понять тем остальным? Ну не обойдется. Война, к сожалению, но придет в каждый дом в том или ином виде будет идти только по нарастающей. Врать себе надо прекратить уже. Прекратить себе врать. И смотреть, что идет война. Поэтому должны быть готовы к этому люди и города. Должна быть карта объектов, которая, очевидно, представляет основной интерес врага. И сделано все для того, чтобы защитить. воспитывать воїна, защищать територію, защищать об'єкти, а не успокаивать розовой водичкой від полового бессилия, говоря, що все збито, а то возник пожар на небольшой площади. Но все уже погашено, а света нет. Ну його просто нет. Он і Россия Росія країна-терористка, яка не прагне миру. Із тероризмом потрібно боротися усіма доступними засобами та способами без обмежень. Та умовностей не піддавайтеся ворожій пропаганде, дотримайтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації.